Итак, всем здравия, родные мои, добра, любви, процветания, слава роду, слава предкам, слава Богу нашему и другим всем высшим силам слава. Значит, дам вам я сегодня молитву ангелу-хранителю именно ветра и природных стихий. То есть можно ему молиться тогда, когда, допустим, засуха и у вас урожай страдает, либо когда, наоборот, чрезмерное поливание дождем, или же когда, допустим, ураган какой-то поднимается, или же когда, допустим, пожар идет, и вам нужно, чтобы ветер дул в каком-то ином направлении. Значит, это молитва ангелу именно ветра и природных стихий, которого поставил Бог, собственно говоря, для защиты и молитвы, чтобы мы молились и просили защиты у этого ангела. Вот, значит, вам нужно выйти в 6 утра на улицу, либо во двор, либо за двор. У кого частный дом, можно, конечно, за двор. Можно и во дворе все это сделать, или где-то на природе с утра пораньше. Но это нужно сделать желательно, собственно говоря, 5-6 утра. Вот это основное время. Вот. То есть не в 7-8, а именно 6 край. Вот. Встать на восход солнца и держать нужно одну свечу, желтую или синюю, любого размера. Можете коротеньких нарезать. Вот, значит, вам нужно будет обратиться с заговором, собственно говоря. После чего, после этого заговора, вы должны прочитать 5 основных молитв. Вот. Значит, слова. Великий Бог, Творец всего земного, Вечный Дух, Святой всего над нами и в нас. Ты дал ангела для молитвы и просьбы над погодой. И призывайте, собственно говоря, для чего вам нужно призвать его. То есть, допустим, чтобы не было засухи, да, чтобы урожай не страдал, или наоборот, допустим, или дождь призвать. Вот, значит, чтобы тучи, да, нагнались. Вот. И дальше, после чего вы сказали, да, свою просьбу, и говорите: приди и помоги, прошу. Воссылаю тебе молитву и просьбу, Святой Дух, и прошу прийти того, кого поставили защищать и охранять все стихии природы. После этого кланяйтесь 3 раза полностью в землю, то есть полностью 3 земных поклона делаете, крестное знамение и читайте 5 основных молитв. Слава Святому Духу, Отче наш, Богородица, да воскресен Бог, и символ веры. Вот, значит. И говорите: благодарю Творца и ангела природы. Аминь. Да будет так. И, собственно говоря, все. Закрепили это. Вот, значит, сделали утром рано и пошли в дом. Это можно повторять каждый день, если вам так нужно, допустим, если у вас засуха сильная, прям вообще, потому что очень часто бывает в наказание посылается засуха. Вот. Кто не верит ни во что и не ставит Творца ни во что, и силы небесные. Вот, значит, поэтому делайте, пробуйте, молитесь, и все будет по заслугам вашим. Вот, значит, тот, кто истинно верит, тот должен все понять. Ну, и еще, кстати, момент вот интересный, наверное, вот скажу. Часто очень еще бывают ведьмочки такие, очень интересные, которые специально, собственно говоря, удерживают погоду, либо насылают пожары, стихийные бедствия и так далее. Вот, значит,
Поэтому, чем больше человек молится, тем больше и светлее будет мир вокруг нас. Но, к несчастью, многие этого не понимают. Вот, значит, не понимают и не хотят этого понимать, кроме своей озлобленности. Ну, и на этом, наверное, все. Вот. Свеча догорает у вас после молитвы. Можете взять большую свечу, выйти, призвать. Дальше, после всего содеянного днем, сходите, раздайте какую-то милостыню, или же зайдите в храм и оставьте там подношения, то есть какие-то крупы, либо хлеб. Вот. В зависимости еще, если идет пост, то, естественно, ничего такого глобального не приносить, да, там какие-нибудь там вкусняшки там с мясом или еще с чем-нибудь. Вот, значит, ну, и в принципе, все. Переходите в телеграм-канал, добавляйтесь. Всем мира, добра, любви, процветания. Слава роду, слава предкам, слава Богу нашему и другим всем высшим силам. Слава. Всем пока-пока.